В детстве он был очень спокойным и послушным. Проблем он нам не доставлял. Саша, конечно, это был вырванные годы. Данил был у нас парень такой, который, в принципе, никогда не сидел на месте. Ну, шустрый такой, ну, кругом, это было вообще пропеллер. Он целеустремленный и добивается целей, которые он ставит. Леша, он всегда отличался от других детей тем, что он был по своим взглядам старше своих сверстников. Преподаватели его очень любили всегда. На собраниях постоянно его хвалили. Мне даже до сих пор не верится, что мой сын настолько известен, что его, наверное, знают во всех странах. Потому что во всех странах играют в доту. Конечно, удивительно. Давайте вот с самого простого вопроса. Расскажите о детстве Влада. Вот каким оно вообще было? Большинство времени проводил дома. Все время это был почти компьютер, потому что компьютер я купила очень рано, только появились. И Владику было 4 или 5 лет, потому что я покупала для старшего сына, для Олега. Но большинство получилось, что занял место за комп'ютером Влад. Добрим мальчиком був, як всі хлопці. Ганяв у футбол. З 1 по 3 клас був капітаном команди в школі. Данил на школу не забивал. Контролировались домашние уроки. Такого не было, там, расхлябанности какой-то. Все было жестко. Он очень хорошо учился. Он был отличником, потом немножко уже там в старших классах, как они все, съехал он, но он хорошо закончил школу, сам поступил в университет на ИНЯС, на китайский, кстати, язык. Он мне сразу сказал: в Москву я не поеду, давай выбирать колледж, который поближе к дому. Так как он уже, видно, для себя решил, что он будет заниматься, что он будет стараться попасть в киберспорт. Поэтому он мне сказал: ну можешь и профессию мне выбрать. Он хотел поваром быть. После 9 класса мы даже в училище ходили. Я его отговорила, говорю: ты кроме яичницы ничего не умеешь, ты же не отличишь петрушку от укропа. Как ты пойдешь на повара? Дело в том, что мало кто знает, но Данил после школы много разговаривал о том, что он хотел поступать в школу актера. Вот у него вот это было в крови. Ему хотелось где-то что-то на людях. Когда он пошел в 1 класс в спецшколу в английскую, и там у них была танцевальная школа такая, бально-спортивные танцы, он знал, что мне это очень нравится, поэтому пошел, ему подобрали пару, и он занимался до 9 класса. Наверное, где-то класса с 1, со 2 очень отчетливо помню, что я его, наверное, на сленге скажу, пресил. Постоянно были вот эти вот, знаешь, какие сейчас во многих семьях: компьютер, ты должен учиться, ай-яй-яй. Всегда было такое: вот посмотри, Сергей, вот он учил там английский, ты тоже должен английский учить, а ты в это время играешь на компьютере. Сейчас, зная Сашу, все наши знакомые, друзья, родственники, они просто не могут поверить, что человек так изменился. Какой вот он стал совершенно спокойный, даже, я сказала бы, стеснительный. А в начальной школе это вообще каждый день он кого-то там лупил. Это ужас был. Меня мамы вычисляли там, я так из-за угла смотрю в школе. Пришла за ним, а сама так выглядываю, думаю, пока мамы, чтобы разошлись, чтобы его забрать. Потому что меня все выжидали, чтобы пожаловаться на Сашу, на моего. Ты знаешь, как актеры иногда губят себя роли, ну, что им потом не дают сниматься. Не, а вот, посмотри, какой взгляд вот у Дани в этой роли как раз. Вот сейчас я покажу, где мы прям в домике в Ворохте сейчас. Это вот на речке Катя с Даней, там вот речка горная, вот это в Ворохте. А вот, видишь, это вот... Да, не улыбка не изменилась. Ну, фотографии, конечно. Вот гриб белый Катя держит, видишь? Здесь вот. Данила в тот период, вот по поводу этого гриба, кстати, могу рассказать. Хорошая вот это.
Ага. По поводу грибов, мы так-то собирали грибы, и Данил, как бы у него тоже азарт проявился, потому что он понял, как их искать, он подсмотрел, как местные их ищут, они нюхают землю и как бы раскапывают потом гриб, потому что они из-под земли их прямо достают. И Данил начал тоже так делать, и у него получалось, он добывал реально эти грибы. Нюхом, да, нюхал и говорит, здесь будут грибы. Я думала, он шутил, когда он это рассказывал. Киберспорт появился в его жизни тоже так случайно. Обычное детское увлечение. Оно просто перерастало. Он очень часто по ночам отпрашивался. Там эти клубы работали ночью, и они уходили все на ночь. И вот из-за этого многие родители боялись. Ну, я отпускал, это было рядом, там знакомый парень держал этот клуб. Ну, пришел, дети ходят, играют. Что там вообще в этом такого? Ну, от він це любив, як то він вже на ті комп'ютерні курси, щось, якось він так, постепенно. Я б все казала, для чого воно тобі, вчи уроки. Він все одно ж, не знаю, так началось. Ему надо было там ЕГЭ сдавать, и я смотрю, что его не оторвать от компьютера. Я, конечно, налегала, его ругала за то, что он там сидит. Но дедушка всегда меня отдергивал. Говорит, ты криком своим ничего не добьешься, поэтому оставь его в покое, он сам разберется. Когда я с института приезжал и хотелось тренироваться, а не было с кем тренироваться. И, как сейчас помню, у меня был ноутбук, у него был стационарный компьютер. И я сделал витую пару, и мы с ним, я как сейчас помню, маленькая комнатушка детская. То есть он сидит за компом, у меня 2 табуретки, это там вот такое вот положение на 2 табуреточках. Ну и всегда его как бы наоборот бустил в этом. Типа, Илюха, давай будем играть. Там 11-12 он просыпается, он позавтракал, он там сделал зарядку, и все, он сразу садится играть. Может быть, между играми какие-то небольшие перерывы, и он так может сидеть и до 10, и до 12, то есть абсолютно по-разному. Он очень много времени проводил за тренировками. Я даже не знаю, как он это совмещал, потому что папа у нас строгий, и учились мы хорошо. И в школе, и в университете, и поэтому, пока ты уроки не сделаешь, за компьютер ты не садился. То есть и провода забирали, там прятали в шкафу. Думали, что не знаю, где лежит этот провод. Ну, мы все знали. Когда уже я стала видеть, что у него это стало все получаться, я даже сама стала вникать в эту игру. Не высовывайся! Молодец, электроник спас. Они уже поняли, как наши играют на 10-м раунде. Так, деньги у нас есть. Сашунечка, молодец! Ура! Опять? Давай. Раньше он в центральный компьютерный клуб ходил на игры, когда были соревнования, там он выигрывал. Прийшов, виграв кружку, переможець, я вже довольна, вже успокоїлась. Так пішло, а зараз зовсім задоволена. Он еще в школе учился, 8-9 класс. Это ему было еще только 13-14 лет. Вот он, например, выходные, он ездил всегда туда, в компьютерный клуб, туда на Шулявку, и там они играли. И вот он, вход у них там 50 гривен был, и вот он, мама, дай мне это. И меня все время, что это на эти компьютеры еще деньги надо давать. Он даже когда выигрывал турниры какие-то там на 100 гривен, он всегда приходил и родителям давал денежку, чтобы они сходили в магазин. Ну вот так вот это выглядело. Хоть маме и не нужны были там деньги, чтобы сходить в магазин, но так и воспитали родители, что надо помогать своим родителям, дедушке, бабушке. Вот он 50 у меня берет, например, потом приходит, мама, на, вот я у тебя брал, и вот тебе еще, на, 250. Я говорю, а где ты? Я выиграл. Ну, я думаю, ничего себе. Я не знала, что такое, вообще куда он ходит. Я ужасно боялась, думаю, заведут его в какую-то такую нехорошую компанию, попадет и все. Потом он мне стал объяснять, что это там всех проверяют, ты не бойся, что все это хорошо. Насколько это все очень серьезно, я поняла, наверное, за год до того, как у него все получилось. Это было ему где-то лет 17. У меня был кредит, работа довольно была уже на тот момент нестабильная. Илюша, как-то у нас с ним там получился разговор, и он мне такой говорит, мам, ты не переживай, у меня скоро должно что-то произойти хорошее. Да, то есть я тебе пока ничего говорить не буду. 2010 год, первый выигранный чемпионат мира.
Это были такие очень счастливые моменты, конечно. Это были первые победы, крупные. Они были нереально захватывающие. За полгода до этого мы как-то с ним общались, и в разговоре зашло о том, что, мол, чего ты хотел бы. Он говорит, я хочу выиграть чемпионат мира, и я знаю, как его выиграть. То есть это были такие уверенные слова, я помню, как сейчас. В один прекрасный момент, я помню, пришла после работы, а он мне такой говорит, мам, меня пригласили в команду играть. Вот. И у нас буквально там вот через неделю или через 10 дней будет турнир в Москве. Он мне сделал даже приглашение. Я присутствовала на этом турнире. И вот как раз я увидела, когда вот они первый раз с этой новой командой, да, они заняли первое место. Как только он заработал первые призовые деньги, сразу они все ушли на закрытие кредита. Это бабушка, с которой рос. Нет, это бабушка вторая, это отца мать. У меня имя было только для девочки. Какое? Я хотела Катей назвать девочку. Я почему-то думала, это девочка. И тут, когда я его родила, мне акушерка такая показывает, говорит, я вас поздравляю, у вас мальчики, показывает, а он такой темный. Я такая, наверное, так посмотрела, я такая думаю, что он такой темный? А он смуглый родился. Если бывает в Москве, мы всегда, и та бабушка, и я, мы всегда ходим на эти игры. Саму игру я окончательно не понимаю. Я даже знаю, что там у них разные карты, и трейн какой-то, и мираж есть. И он не очень-то меня посвящает во все эти игры. Это уже я как-то самостоятельно все это наблюдаю, особенно как турниры идут, конечно, переживаю за них. Это сейчас уже мы разбираемся, уже и карты какие, и какие там, где бананы, все. А раньше, знаете, как я смотрела? Смотрела, чтобы, череп. Вот чтобы был череп, вот для меня это было очень важно. Раз черепа там есть у этой команды, значит, это хорошо. По оружиям я понимаю, автомат и снайперка вон у Саши. Ушокся, Дигл, Боди Дигл. А вот эти, Олег говорит, они в касках, у того бронь, я не вижу, где это. Все игры я смотрю, даже если я на работе, смотрю где там он на полоске, Влад на первом, на втором, на третьем. Ну и смотрю за его, как он башни сносит и все остальное. Как бегает по лесу, куда прячется. Да, смотрю, что-то понимаю, что-то не понимаю. Нервов нет, убитая нервная система, Яночка. Жизнь тяжелая была. Одно из таких основных правил моих, что должен он сам себя уже с молодости обеспечивать, зарабатывать, пусть это будет немного. Когда ему было лет 18, я так уже настойчиво, 19, настойчиво ему говорил, чтобы он снимал себе жилье. То есть я говорю, все, ты уже взрослый мужчина, давай. Многого достиг, он давно уже играет. И у нас, конечно, был период взлета, когда вот все шло очень здорово. Но сейчас где-то вот период какого-то спада. Это очень тяжело. Видеть, когда не получается, тяжело близкому человеку, это сложно. До того момента, пока он не переехал, и так как я его видела раз в 3 месяца, на неделю приезжала, с ним общалась, да, то есть я, наоборот, старалась как-то с ним более, как сказать, мягче быть, и старалась его больше понять. Скромная семья, в принципе. Я в магазине работаю. Отца уже 1,5 года как бы нет. Брат старший, 26 лет. И бабушка пенсионер. Егор остался без отца в 2 годика, и поскольку у его мамы было не очень хорошее состояние здоровья, она не в состоянии была его воспитывать, поэтому мы его в 2-летнем возрасте взяли к себе. Должен человек стать в такие условия жизненные, да, когда он должен понимать, что нужно проснуться, заработать, прокормить, заплатить. Он должен сам пройти это все. Ну, у меня у самого такой просто характер. Я рос без отца. Так, соседи там, всякие знакомые, улица. И я знаю, что такое вырасти без отца. И когда
тяжелые моменты жизни, они были и не один раз, разные тяжелые моменты. И рядом никого нет, и только сам ты из этого всего выкарабкиваешься. 1,5 года назад, как умер его отец, тяжелое состояние семьи, и он меня успокаивал. Мама, все будет хорошо. Все будет хорошо, я буду зарабатывать деньги. Дедушка у нас все время в министерствах работал. Когда Союз развалился и министерства все перестали существовать, мы порешали, что я тоже была на руководящей работе, что я останусь на работе, а дедушка будет воспитывать Егора. Поэтому он его возил и на танцы, и в школу. Конечно, Егор его каждый день вспоминает, потому что когда Егор уже учился в 10 классе, самое такое, казалось бы, тяжелое, дедушка ушел от нас, что мы с ним остались вдвоем. Он очень доверчивый. Сейчас, конечно, уже постарше, уже с жизненным опытом, с теми ситуациями, которые с ним произошли, да, он уже немножко на это все по-другому смотрит. Я понял то, что в жизни нужно надеяться только на себя. То же самое им пытался это все объяснять, и они это понимают и так и живут. Но в жизни не бывает так, чтобы был только взлет и только одни победы. Обязательно должны быть и поражения. У него просто было несколько раз в жизни предательства от тех людей, которым он считал близкими. Поэтому, да, ему сложно доверять. Он днями, ночами сидел, играл. И у меня такой характер, что я решила, то я и делаю. Со стороны не очень слушаюсь кого-то. Ему нужны конкретные победы. Он очень любит побеждать. Очень любит побеждать, и он готов работать сутками. И я знаю, видя по своему сыну, я знаю, как им это все дается. Им иногда очень тяжело в таком режиме жить. Для Дани Дота это однозначно дело его жизни, и определенные жертвы приходится в это дело вкладывать. Когда хочется его куда-то позвать, пригласить, вот у него стабильно надо в день сыграть 7-8 игр, не меньше. И бывает, что и КВ ставят днем, что очень тяжело под это, что ты хочешь куда-то выбраться, но ты не можешь, потому что ты знаешь, что тебе днем надо вернуться домой, у тебя свободно утро и вечер, и как-то свой досуг на весь день спланировать получается очень тяжело. В то время, когда он не в доте, он старается найти время для семьи, но для себя этого времени практически нет. Большое переживание, потому что когда ушел Нави, его практически дома не было. Постоянные переезды, постоянные то за границей, то он в Києві постійно. От я переживаю, як от в самольоті літак переживаю, і турнір переживаю теж. Ходжу, думаю, хоч би виграли хлопці, хоч би не програли. Коли плачу, бо скучаю. Привикаєш уже, що так должно бути. Це його мечта. Тож як онукам добре, дітям, то і так і бабі добре, баба живе щасливо. Як я говорю, играл, доигрался. Что сейчас, слава Богу, все так случилось. И, конечно, болеем за Нави, за их победу. Поражение это тяжелое для нас, как бы. Я надеюсь, что нужно время. И все наладится, все будет нормально. Им нужно сыграться. Постоянно меняются человеки, они, может быть, не успевают. Вот это кто на фотографии? Это папа. Егор похож. Очень похож, да, они все трое Васильевские. Трое? Ну, дедушка, его отец и Егор, они все. Вот это 3 года ему было. Волосы вьются. Да, были беленькие волосы. На всех фотографиях улыбается, смеется. Сейчас не такой улыбчивый. Сейчас не такой, да. Геймеры – это специфические люди. Переписка между ним может быть там «ку», «норм», «ок», «давай». Все как бы вот такого плана. Мы как раз были на отдыхе. И Саша нам сообщает, что его берут в Нави. Он, конечно, очень был довольный, но это мечта его была. Он мне когда-то рассказывал, это Нави. Думаю, что за Нави?
Зевс, давай, Зевсулька. Хорошо. Флэми, молодец. Ай, блин, Флэми. А кто это? Кеннис Флэми, блин. Это Кеннис. То, что он делает, то, как он живет, это определенное самопожертвование. Наверное, оно того не стоит, если так, по большому счету. Но так мы устроены, что если все-таки видим какую-то планку, ставим для себя, то мы к ней идем и вкладываемся в это целиком и полностью. Хорошо, когда у тебя все пошло, когда ты выигрываешь, тогда тебя все любят, все пишут в восторге: Данил, ты царь, Данил, ты бог, Данил, ты там. Это, конечно, здорово. Ну, как только Данина команда проиграла, то пишут совершенно другие комментарии. Нужно, наоборот, поддерживать, уметь в сложное время. Друг познается в беде. Жаль, вот интересно, это, по-моему, в школе на какую-то сказку Данил был безумно артистичный. Он так играл роли, там все просто отпадали. Вот, по-моему, это вот и он в костюме стоит. Это очень смешно, особенно на голове. Шапочка. Хорошим актером в школе. Да. Мама ставила сказки с его участием. Ага. Разговор о том, что от него зависит 99,9%, мы ведем постоянно. Но ты пришел в команду как лидер, на тебя будут смотреть, ты уже взял как бы этот флаг в руки, нужно нести его достойно, тянуть всех, и ты же понимаешь, под каждого надо подстроиться. Ну, работает, и ему нужны победы. И, ну, ты же пойми, один раз испытав это состояние, когда ты поднимаешь этот кубок, да, ты уже горишь этой всей идеей, и жизнь показала, что человек, если один раз что-то в жизни сделал, он сможет это повторить. Это такая порванная старая фотография. Ну, это я, Даня. Это вы? Да, и Богдан. А ну-ка. Это 95-й год. О, табель Данила есть у меня за 6 класс. Давайте посмотрим, какие у Дани оценки были. 6 А-класс. Да, смотри, у тебя зрение получше. Украинская мова 3, литература 4, русский язык 3, математика 3. Так, что это? И по истории 5. Ничего себе, за все четверти. Вот одна из последних в семьях. Да. Богдан с Алиной. Ой, Даня тут вообще юнец. Даня, юнец. Ну, тогда это 2 года назад. На улице стали люди к нему подходить. Там вот мы в Парикмахерскую ходили, уже к нему там подходили за автографами. В машину ему там разные пишут пожелания и все. Поэтому сейчас я уже вижу, что перестраивать его на другую какую-то позицию не имеет смысла. Когда вот он начинал играть, то он какой-то замкнутый был, не особо там начинаешь что-то с ним говорить, он не особо делился, ничего. А сейчас вот уже года 2 он, видимо, повзрослел, поэтому он очень часто приходит ко мне, советуется со мной, просит совета, делится со мной многими вещами. Поэтому сейчас он мне сам сказал, я за последнее время чувствую, как я повзрослел. Требовательным был ребенком в плане игрушек? Нет, никогда не требовал. Это мы сами покупали. Но так, чтобы устраивал скандалы, я вот хочу, мне это надо, нет. В этом плане нет, он не требовательный совершенно. Это как-то вот я за ним пришла в детский сад, и там готовили на 8 марта какие-то подарки там для воспитателей. Я осталась там с другими родителями. А он потерялся как бы, не заметил меня и самостоятельно пошел домой. Я там бегала, конечно, все. Я говорю, тебя же милиция могла остановить и все. А я знаю, где дом, а я бы сказала, уже мне 7 лет. Почему они меня должны остановить? После того, когда они вот заняли 8 или какое-то 8 место, где они на этом Гентинг. Да-да-да, вот после тогда я помню, что он приехал расстроенный, и он говорил, что в тот момент были отношения испорчены, и он говорил, что его немножко, как сказать, на него давили морально. Да, то есть к нему цеплялись, и, говорит, ошибки делали все, а почему-то, говорит, я крайне выходил. Но то, что они ему говорили, что вот, если ты там не изменишься, мы тебя уберем, это, да, такого не было. В
других командах, но никто ж не предупреждает, когда выбирает кого-то. То есть это так принято. Это хорошая школа, хороший жизненный путь. Это дано для чего-то, в первую очередь для него. Если до этого для него там было главное international, да, то есть это то после определенных событий, да, он понял, что нужно радоваться каждому дню и стараться получать удовольствие, то есть от каждого момента в жизни. Чувство гордости сильно переполняло. Я понимаю, что на сегодняшний день это большая часть его жизни. Темпы развития были очень быстрые. Там 2000-е, по-моему, или 99-е, ну какие-то эти года. Быстро-быстро турниры призовые растут, постоянно везде спрос. В Нави я не знала, честно говоря, нет. Он же до этого играл и ездил в Москву, Double Damation, его команда пригласила в Москву. Я тут тогда была категорически против этой поездки, потому что ему было 16 лет. Я в нотариуса даже брала ему разрешение. Но он настоял на своем, что он уже все совершеннолетний, он решает это сам. Уехал раз, второй раз, там немножко не сложилась у него игра, а за нами я очень довольна, что он туда попал. Команда хорошая, и ему, я вижу, там очень нравится. У вас есть традиция в семье, вы постоянно провожаете Даню в аэропорт и встречаете? Как встречаю не постоянно, но практически всегда. Да? Но провожаю я его постоянно. Ну да, выработалась такая традиция, поддержка. Обсуждаем какие-то планы. Вот. Тактики, стратегии. Ну, тактики и стратегии мы не обсуждаем, потому что он и так уже знает. У него есть Миша, там есть что пообсуждать. Вот. А такие глобальные какие-то вещи обсуждаем, настраиваемся. Вот. Настраиваемся только на победу. Иди сюда, Кристиночка, ко мне. Залазь к дедушке. Знаете, моя девочка. Вы когда смотрите матчи, нервничаете? Ты знаешь, как я их смотрю? Я никогда не смотрю такие тяжелые игры вот от начала до конца. Не смотрите? Вот не смотрю полностью. Да? Я, допустим, посмотрел «Пистолетки». Вот. Выключил. Когда ответственная идет очень сильная игра. Ответственная игра – это не обязательно финальная игра. Ответственная игра – это игра, когда тебе нужно пройти очень там, какую-нибудь, допустим, именитую команду. Допустим, «Мажор» 2017 года в Катовице была ключевая игра с «Астралис». Вот эти игры, да, за них я не. В финале я вообще не нервничаю. То есть, ну, вам уже... Но в финале финалы «Мажора», вот эта нервная система там дает сбой. Я не мог его сидеть смотреть на месте. Я последнюю карту, я сел в машину, у меня были такие эмоции, я очень сильно болел, кричал, и я включил на телефоне, сел в машину и по городу катался, чтобы никого не видеть, никого не слышать, уединился. Фанатов у него очень много. Я работаю в магазине, постоянно все спрашивают про него, узнавшие, увидевшие первое интервью мое с ним, меня узнают. І про нього постійно спрашивають, привіти передають. У дворі такі хлопці, що знають, всіх домов окружаючих, то знають, що он пішла Владова баба, що в Наві грає. Не можуть повірити, як так случилось, що він цього смог добитися. Що ви испытуєте в этот момент? Гордость. Это большая гордость для каждой матери была бы. Что ты говоришь, просто не верят, что это может быть. Но это случилось, потому что он этого хотел и этого добился. Не то, что ему повезло, он усердно трудился.
Но вы довольны, вот как вообще сейчас у него дела именно в этом составе? Да, мне нравится, у них все хорошо. И Саша как-то так спокойно говорит и про Зевса, так восхищается. Там они, молодцы, мы там играли. Ну, то есть раньше я просто знаю, как он рассказывал, что тот не может. А это видно, наверное, натренировались, раз могут уже. Вы знаете, я ничего не понимала в этих играх. Я вот, да я и сейчас, я вот только недавно стала, как-то уже осознавать. Наверное, пока Алеша нам не сказал. Говорит, мама, ты понимаешь, что это дисциплина такая, вот как футбол, как любой вид спорта. Говорит, вот посмотришь. Тогда мы стали уже обращать внимание. Мама с папой, дедушка, бабушка знают все карты, все точки на картах. Они знают все тактики, они знают всех игроков в мире. С ними действительно смотреть интересно Counter-Strike. Сейчас вы будете снимать и посмотрите. Они действительно знают все. Как лучше кинуть флешку, почему тот взял АВП или экономику считают. То есть мама может потом мне написать в мессенджер там: ты видел? Что это такое? У меня даже на планшете уже и ХЛТВ там у меня, и Твичи, и все. Везде я уже подписана, и на Нави, и видео сразу смотрим, и все. Конечно, уже сейчас понимаем, что это серьезная игра. Следим за всеми игроками, кто там куда, в какую команду уходит, кто теперь будет играть там. Читаем о них, интересуемся, конечно. Давай, Зевс, давай! Аккуратно, не выходите, мальчики, не выходите. Зюсь, как они его смешно называют, Зюсь. Блин, а как же мы его просмотрели? Шунечка, аккуратненько, не подставляйся. Тут Смит бегает. О, Саша проснулся, уже 4 кило. Саша. Я сижу, а мама стоит тут. Ну, уйди с экрана. Я ж не вижу, так где они там бегают. Ой, молодцы мои малюпусики. Если проигрывают, я лучше уйду. Эдварда застрелили. Было такое, что он говорил, вот после этого интернешнла посмотрим, что я буду дальше делать. Не хочу ничего загадывать. Сегодня я играю. Он очень любит игру. Вот иногда бывает, прочитаю что-нибудь, пишут, что вот, они там ничего не делают, они там дурака валяют. Ну что, дорогие ребята, Даня играет с утра до ночи, вкалывает. Как можно так говорить? Настоящие фанаты всегда верят в своего дотера и верят в то, что если он сильный игрок, то он сильный игрок, и он еще себя покажет. Надо верить и болеть. Наша жизнь – это игра, а игра – это возможные взлеты и падения, и нужно быть готовым к тому и к другому. Многие люди ради достижения какой-то идеи, цели жертвовали собой во многом. И вот все-таки, конечно же, это у Дани есть. Дота – это командная игра, доту должна выигрывать команда. Для этого должны быть все условия. Мне кажется, нужно доверять. Надо быть очень сильным человеком, чтобы выдержать это давление такое, понимаете? Если проиграли, то начинаются какие-то взаимные обвинения. Вот это самое страшное. Это не должно быть такого. Они должны поддерживать друг друга. Они должны просто стремиться к этой коммуникации с друг другом. Найти что-то, чтобы очень хорошо понимать в игре друг друга и действовать этой командой. Тогда только у них это будет идти здорово. Я там читал, когда ему было 17. Вот Simple – это неконтролируемый подросток. Так, ребята, а кто из вас в 17 лет не был таким немножко безбашенным? Любой, кто сейчас смотрит видео, он таким же и был. Мы спрашивали у него. Я говорю, Саша, нам же неприятно, такое пишут. Мама, а что вы читаете? Меньше читайте. Я переживала очень, потому что, конечно, когда пишут о твоем сыне и всякую гадость такую, незаслуженно, мне жалко было. Конечно, они читают, им обидно. Любым родителям, мне кажется, было бы обидно, если там что-то
неприятные пишет. Как бы это банально не звучало, но хейтеров куча. А они даже могут там писать одно, через 5 минут переобуваются в воздухе, уже пишет другое. Надо быть к этому готовым, надо быть сильным, воспринимать критику достойно. Это, я так поняла, издержки профессии. Ну, это эмоции чистой воды, это не какой-то конструктив, который нужно воспринимать близко к сердцу. Возможно, я этому научилась сама. То есть, если бы я была Катя 10 лет назад, я бы это воспринимала, расстраиваясь и переживая эту ситуацию. Возможно, Даня нас научил так это воспринимать, потому что он всегда проговаривает то, что я вас только прошу, вы не читайте то, что пишут. Когда Даня здесь, я поддерживаю Данила, когда Дани нет, я поддерживаю Ирину Николаевну, потому что ей же тоже тяжело это все читать. И я заметила такую вещь, что Даня, он никого не оставляет равнодушным. То есть либо все за него рады, ну вот никто не может пройти мимо. Случится игра, какая-то его ошибка, все постоянно напишут. Он все время вызывает в людях эмоции. Ну, это, я не знаю, это плюс или минус, но никто не остается равнодушным. То есть либо это позитивные, либо это негативные, но это эмоции. Ну это же круто, наверное. Я знаю, насколько он силен внутри, и насколько он сам верит в свои силы, и он мне этого не говорит. Я просто знаю и так чувствую это. Я думаю, он верит в себя. Он верит в то, что он может, в то, что он может победить, в том, что у него еще есть потенциал, что у него есть силы. Если бы он не верил в себя, он бы ушел. А он верит в себя. Есть команда, она играет, они стараются и делают все возможное. У них или получается, или не получается. Если не получается, работаем дальше. Если получается, супер, молодцы, и вот тут идет поддержка. Не вижу просто никакого смысла в хейте, в негативных комментариях. Они к чему вообще должны привести? Расстроить игроков, расстроить семью игроков, расстроить фанатов игроков. Какая цель этого всего? Когда вот Даню критикуют команду, как вы к этому относитесь? Очень мне нравится. Нравится? Очень. Почему? Расскажите. Ну а как? Команда работает для кого? Команда работает для болельщиков. Для болельщиков, правильно? Правильно. Ну а как не узнать мнение болельщиков, когда, допустим, ну как понять вообще, нравится им это, не нравится им? Да, но всем же не угодишь. А никто никому не угождает. Вот. Вообще вся критика, она работает на пользу. Просто нужно понимать, какая критика. Есть оскорбление, а есть критика. Это две разные вещи. Должны быть разные точки зрения. Они же тоже, ребята, по-разному видят, допустим, комментаторы по-разному видят одного и того же игрока, да? Вот. Они спорят часто, да, вот я смотрю. Вот. И это нормально. И пусть высказываются. Наоборот, это хорошо. На ошибку ж каждый имеет право, правильно? Обязательно. Они все ошибаются. Все делают неправильно очень часто. Они молодые ребята, они растут. У них каждый третий шаг, он неправильный. Они через каждый шаг спотыкаются. И это учит жить всех их и становиться, опыт набираться, там, да, становиться лидерами, там, лучшими. Без ошибок оно ж никак не бывает. Это для меня шок. Пишут про Нави, то, что там пишут, мне хочется даже читать. Я многое читаю. Все читаю практически, что пишут. Но там я так понимаю, есть люди, которые нормальные, но есть люди, которые что они хотят этим добиться, что они там пишут. Как писали про Влада, он прыгнул со стульчика в Нави, и он занял мое место. Так почему же ты не прыгнул со стульчика в кресло Нави? Это нужно заслужить, чтобы тебя увидели. Киберспортсменами не каждый может стать. Это нужно большое упорство, большая скорость движения и рук, и мозгов, чтобы соображать, что делать. Но с каждой семьи, бедной или богатой, каждый может человек попасть в киберспортсмена. Было бы желание и упорство. Если он какие-то интервью дает, я стараюсь прочитать, какое он интервью. А то, что там начинают писать болельщики его или кто они, подписчики, что там машину ему родители купили или еще что-то, ну вот наподобие таких, то я как-то это
не вникая в такие подробности. Если он это прочитает, он сам просто внутренне будет переживать. Он очень чувствительный и на все это реагирует. Он просто очень стеснительный. Его разговорить что-то такое сложно. Но иногда у него бывают такие вот минуты, когда ему действительно хочется прийти, поговорить, поделиться, посоветоваться, спросить совета какого-то. Вот такие минуты тоже бывают. Для того, чтобы стать киберспортсменом, надо иметь, чтобы сошлось все в тебе. И умение прекрасно играть в доту. То есть здорово это делать. И какие-то личностные качества. Это целеустремленность, это трудолюбие, это умение и быть добрым и как бы хорошо относиться к людям, для того, чтобы ты умел с ними общаться и находить общий язык. Это тоже очень важно. И вот когда вот в тебе все это сходится, и плюс ты еще находишь ту команду, в которой ты можешь себя проявить, вот тогда может получиться. Человек должен понимать, на что он идет. Это отказ от очень многого, от каких-то удовольствий. Вот ты сегодня играешь, а завтра сказал: я пойду лучше в кино схожу, пойду съезжу, да вообще мне надоело, пойду еще что-то поделаю. Сегодня я не поиграл, там завтра, через неделю сел. Нет, ничего не получится. Не каждый может быть киберспортсменом. У каждого игрока своя жизненная история, да, у каждого киберспортсмена. В одном они похожи, да, то, что они работают за компьютером, да, вот. Но у каждого своя история, у каждого своя жизненная ситуация. Один вырос в достатке, другой вырос не в достатке, третьего цели там, стать лучшим игроком, кто-то хочет стать лучшим капитаном, кто-то лучшим снайпером. Это кажется, что все эти победы даются просто так. На самом деле далеко не так это все. Лично для Данила и, я думаю, для каждого человека, который себе завышает планку, цели-то изначально были. Никогда не было разговоров, там поиграют, там платят нормальные деньги, посижу. Нет. Финансовая сторона никогда не обсуждалась. Приоритеты были такие, что работать только на медаль, только на кубок, только на победу. Нужно сделать имя о себе, что-то заработать, что-то показать, на что ты способен, чтобы на тебя посмотрели люди, да, ты действительно что-то можешь, что понимаешь в своей профессии. Да? И стараться быть лучшим в этой профессии. Ну, а смысл тогда это делать? Если ты взялся делать какое-то дело, то ли ты дворник, то ли ты адвокат, то ли ты киберспортсмен, ты должен выжимать из этого все и максимально быть сконцентрированным на этом. Он все тратит на семью. Я понимаю, что он, конечно, себе там позволяет покупать вещи какие-то, не без этого, но в основном он все вкладывает в семью. То есть вот, например, мы задались такой целью, мы хотим дом построить. Вот он говорит: мама, хотите, давайте я вам буду давать деньги, строить. И вот мы благодаря Саше вот мы можем теперь выстроить такой дом, как мы хотим, например, чтобы им было, чтобы все могли там собираться, потому что у нас дача маленькая. Конечно, финансовая поддержка Влада ощутилась, помогает мне во всем. От заболіла на лікування, мені дав гроші, від цього оставив, що підлікувала. За пенсію вже як пролікуюся. Намного легче стало жить, проще, потому что в нашей стране сейчас на наши зарплаты выжить людям очень тяжело. И еще когда в семье случается беда, это просто катастрофа. Мы это пережили. Надеемся, в дальнейшем все будет идти только к лучшему. Кроме игр, он в чем себя не хотел проявить, у него, в принципе, бы это не получилось так, как получается сейчас у него. Это его
его игра – это все. Я очень положительно отношусь к этому всему. Но мне это кажется как одной какой-то большой семьей. Не знаю, там люди, у которых общие интересы. То есть у меня нету никакого негатива к этому всему. Но если там у кого-то есть, то у меня нет. У него есть мечта выиграть мажор. Он, конечно, тогда вот, когда он был в ликвидах, и когда они СК проиграли, заняли 2-е место, конечно, он очень тогда расстроился. Я говорю: Саш, ну это же не последний твой мажор. Еще мажоры будут, ничего, выиграете вы, все. Он говорит: нет, мама, ты не понимаешь. Если бы мы выиграли тогда этот мажор, то я бы был самым молодым игроком, который выиграл этот мажор. То есть, понимаете, вот он, для него так важно рекорд, понимаете, какой-то установить. Не просто вот мажор, а вот именно, то есть мы даже об этом не могли подумать, а вот он хотел. И шанс, конечно, такой был, ну, не получилось. Поэтому мажор для него очень важен. Ну да. Тренироваться, хотя он и так столько тренируется, столько сидит на этом компьютере, конечно, как не позвонишь, я тренируюсь, я занят. Он, наверное, хочет быть number one, точно. Вот он хочет стать номер 1 в рейтинге HLTV и вообще, чтобы все знали, что он номер 1. Игры компьютерные, они уже претендуют на то, чтобы быть спортом. И уже сейчас признается вот геймерство как спорт. Потому что очень много от спорта есть здесь. Это и командность, это и взаимопонимание, это тренировки. Ну, то есть очень... А эмоции, которые охватывают людей, которые смотрят. Вы посмотрите, что творится на стадионах, уже на стадионах или в залах. Какие эмоции, как люди реагируют. Это просто... Это тебя так захватывает. Ну, вообще современный Counter-Strike – это шахматы, я так считаю, да. Там достаточно одной головы, которая правильно думает. И остальные люди – это хорошие исполнители, которые будут полностью верить своему лидеру. Если каждый будет на себя тянуть одеяло, там ничего не получится. У нашей команды сейчас, у Нави, в нынешнем составе хорошие шансы. Кстати, многие говорят, вот 30, туда-сюда. Ну, они только начинают в 30, может быть, раскрываться. Начинается второе дыхание. Дело в том, что появляется опыт, огромнейший опыт. И такой запас знаний, который есть, допустим, ну, вот у Данила, например, да, он сидит в нем, куда его девать. Он знает, как выигрывать все чемпионаты. Данил выиграл все, что можно было выиграть в своей жизни. Он выиграл все. Всем это известно. Я думаю, что победы еще будут. Я каждый год с ним говорю, может, пора 30 для себя пожить. Я еще чувствую, что я могу. Вот он горит и полон сил. Я думаю, что будет скоро еще что-нибудь интересное. Вы знаете, я же не киберспортсмен. Тем, как пробиться, я не знаю, но тем киберспортсменам, которые уже занимаются киберспортом, то мне бы хотелось пожелать вот именно команде Нави нашей, чтобы они добивались успехов, чтобы они в игре находили полное взаимопонимание, чтобы не забывали, что такое дружба, и подставляли плечо своему товарищу. Поэтому они, я думаю, что все могут, и победа будет всегда за ними. Желаю вам всем не зацикливаться на горечи поражений. Произошло поражение, сделали вывод, оставили это в прошлом, пошли дальше. Это будет огромный буст и огромный плюс и для вашей карьеры, и для вас самих. Для тех, кто хочет стать киберспортсменом, я бы пожелала бы им такое напутствие бы дала. Я бы им посоветовала очень хорошо учиться в школе. И если вы будете хорошо учиться, то ваши родители будут вас отпускать, как мы отпускали Сашу в компьютерный клуб,
там, где он начал играть. И быть дисциплинированным. Вот. И у вас все получится. Такие мои вам пожелания кіберспортсменам. Я бажаю кіберспортсменам удачі, вигравали, а головне здоров'я, щоб один одного поважали, любили. І Божого благословення, і все. Так, я старша людина, тільки так. І все. Більше що можу побажати? Здоров'я, щоб верталися додому, до матерів, до батьків, до сестер. У настрої верталися. Ну, таке, то ж спорт, то виграєш, то програєш, як всі. І так, я то так думаю більше. Всього їм найкращого. І здоров'я їм. Саме головне здоров'я. Всем киберспортсменам, всем ребятам, которые занимаются киберспортом, хочу пожелать удачи. Работайте над собой, не останавливайтесь. Будьте сильными, самосовершенствуйтесь, саморазвивайтесь постоянно. Идите вперед. Ну а молодым, кто сомневается, могу сказать, что рискуйте, ребята, родителям. Оно того стоит. Оно того стоит. Всем пока. Много общего со спортом, конечно. И это заслуженно. Это спорт, я считаю. И должны все признать это спорт.